Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я бы хотел рассказать, как я зарабатываю деньги на Яндекс Деньгах. Для того, чтобы нам денег немножко заработать, нужно нам с вами зайти на Яндекс Почту. Так. Так. Надо будет нам завести почту и завести кошелек, Яндекс кошелек, денежки. Что-то с интернетом. Так, смотрите, как это работает, как я зарабатываю. Как видите, здесь есть специальный ключ. Вот он. Вот. Мы на этот ключ отправляем 20 рублей. Вот как здесь, видите, вот. Отправлено 20 рублей. Пришло 40. То бишь, получается, я заработал 20 рублей. И так вот каждый раз нужно отправлять, только почему-то оно работает один раз в сутки. Видите? Вот, отправил 20 рублей, пришло 40. Как это работает, я не знаю. Но пока что мне удается зарабатывать на этом. Ну, вы, наверное, скажете, что это 20 рублей, это что за заработок? А представьте, если у вас будет не один кошелек, а, допустим, 20 кошельков, либо 30. Вот. Я зарабатываю на 30 кошельках. То есть это получается, это очень приличная сумма. Сейчас я вам покажу, как это работает наглядно. Так, сейчас мы... Тут у нас уже есть готовенький ключик, чтобы нам долго его не прописывать. Мы это все делаем легко. Заходим в переводы. Вставляем ключик. Ставить. И отправляем 20 рублей. Запомните, 20. Если будет больше либо меньше, не сработает. Вам просто вернут деньги те же самые, которые вы отправили. Да, и запомните, работает только раз в сутки с одного Яндекс кошелька. Смотрите, вот у меня сейчас 357 рублей. Вот. Отправляем. Так, заплатить. Ага. Ну, ждем смс-ку. И где же у нас смс-очка? О! Вот у нас смс-очка пришла. Сейчас мы введем код. Так, где ж ты тут? Так, 66 56. Так, 66 56. Так, заплатить. Ага. Денежки переводятся, должны переводиться там в течение, допустим, 20 там, либо до минуты. Вот. Сейчас мы подождем. Так. Что же у нас тут происходит? Так. Что-то денежка не приходит. Так, ладно, может обновить нам надо страничку. Давайте обновим. Вот все, денежка пришла. Видите? У нас тут все пополнилось. Сейчас мы посмотрим. Так, история. Вот мы, смотрите, с вами отправили 20 рублей. Пришло 40. То есть я заработал 20 рублей. Вот таким образом, минут 20-30 вам нужно потратить, чтобы пройтись по всем кошелечкам. Ну, сколько там заведете, сколько вам угодно. Так что вот, я вам говорю, что я на 30 кошелечках зарабатываю. Даже бывает
до 40. Ну вот, все. Всем удачи, зарабатывайте. Можете писать комментарии, кто сколько может заработать на этих ключиках. Так что успевайте, пока ключики работают. Так что все, всем пока, до свидания. Да что ж